конкуренция это всегда хорошо. И магазин кошек. Таврия В, АТБ, Слобода. Вон еще какой-то мям. 6 магазинов. Это значит, что в каждом магазине свой ассортимент. Плюс цены объективные, реальные. Да, Юра? Да, Будешь кофе пить. Ну и традиция, после хорошей рыбалки надо всегда попить хорошего кофе. Пиво пьют только на рыбалке, и то не мы. А мы занимаемся мебелью искусственного ротанга.